Миф о простуде. Давай займемся этим. Давай. Апчхи! Действительно ли слюна летит со скоростью 160 км в час? Давай начнем с чихания. Как мы это сделаем? С этим все понятно. При чихании скорость слюны 160 км в час. Нам нужна высокоскоростная съемочная камера и немного математики. Сначала Адам установит высокоскоростную камеру, потом большую линейку, средства для чихания, хотельный табак. Вот так. Немного табака ради науки. Да, особенно отвратительно выглядит на скоростной камере. 3000 кадров в секунду. Считав количество кадров, за которые частицы слюны пролетели одно деление в 30 сантиметров, можно вычислить скорость. Итак, что у нас есть? Зрелище неэстетичное. У нас получается 17 метров в секунду. Если перевести в километры, то это примерно 60. До 160 далеко. Даже рядом не стоял. До рекорда далековато. Миф, похоже, разрушен.